Обычный рабочий день. Сотрудники почты в штатном режиме обслуживали своих клиентов. Вот только рабочая суета продлилась только до 16 часов. На почту наведались вооруженные незваные гости. На этих кадрах отчетливо видно, как двое молодых людей в масках, вооруженные автоматами и чем-то напоминающим гранаты, по словам очевидцев, ворвались в помещение средь бела дня. По всей видимости, преступники выжидали на улице, когда выйдут посетители, чтобы их плану никто не смог помешать. 6 человек было в самом почте. Фактически все они не растерялись, вели себя очень корректно, нормально. Одна женщина вообще, я могу героически поступила, которая не хотела вообще с ними разговаривать мужественно. Требовала, чтобы они вышли оттуда, что они не дадут никаких денег. Но они так насильным путем с одного почтальона забрали деньги, одного человека там, сколько они могли, уехали. Сотрудницы почтовой службы в момент нападения не растерялись и успели нажать кнопку тревожного вызова. Через 2 минуты на пороге почты оказались и сотрудники ЧОПа. Но их приезд заметил сообщник грабителей, который в этот момент выжидал поддельников на улице в машине. Заметив охрану, он в упор начал стрелять по сотрудникам. В результате нападения ранен сотрудник ЧОПа Амирхан Ажигов. Сейчас молодой человек в тяжелом состоянии находится в реанимационном отделении Сунжинской районной больницы. Пациент Ажигов вчера был доставлен в нашу центральную районную больницу около 17:00 с открытой сквозным огнестрельным ранением головы, с повреждением мозгового вещества, огнестрельное сквозное ранение левой кисти и непроникающее ранение грудной клетки, касательное. В тяжелом состоянии был поднят сразу в операционную, прооперирован и переведен вчера же к нам после операции. Состояние больного остается тяжелым, он находится на искусственной вентиляции легких. Все необходимые процедуры, мероприятия, интенсивную терапию он получает. В тот вечер преступники смогли прихватить с собой около 400 тысяч рублей. Видимо, для кого-то эта сумма дороже человеческой жизни. Об отношении к женщинам и говорить не стоит. Стыдно истинному ингушу так вести себя, отмечает руководитель отдела безопасности почты. А то, что они трогают наших женщин, ингушских женщин, матерей наших, матерей, сестер, я думаю, я убежден в этом, что безнаказанно этих людей не оставят. Но это не единственное ограбление почты за эту неделю. Практически по такому же сценарию действовали грабители и 5 февраля. В Сунжинское отделение злоумышленники ворвались в 9:30 утра. Согласно следствию, грабители выжидали, пока сотрудница останется одна. Из кассы похитили чуть больше 150 тысяч рублей. 9:30 примерно. То же самое, двое неустановленные лица в масках. Они входят, как я знаю, они вошли в дверь, ждали, пока выйдут оттуда, максимально люди, пока выйдут. Узнав, что там осталась только одна женщина, там была операторша, которая непосредственно занималась своими почтовыми делами. И зашли, угрожая оружием, опять же, забрали нормальную сумму денег. По 2 эпизодам разбойного нападения сейчас ведется следствие. По инциденту в Карабулаке Следственный комитет просит жителей республики в случае опознания преступников или автомобиля обратиться к ним. Возможно, завтра этим вы спасете чью-то жизнь. Светлана Томова, Майербек Миржоев. Новости 24.